Оно уникальное. То есть это оно инновация сама по себе. Это новое что-то. Моя специальность это инновации, поэтому сегодня будем об этом говорить. Я хочу от вас услышать. Вы, вот кто-то из вас знает что такое инновация? Кто-то слышал это слово? Кто вас да? хорошо. есть 3,5 часа как я понимаю примерно и э, что бы вы хотели как бы вы хотели это время со мной провести что вам интересно узнать э, и я хочу услышать у вас есть ли у вас какая-то мечта у вас своя личная мечта у кого-то есть да, да. Есть, отлично. вот об этом сегодня мы будем говорить то есть ваши, ваши желания какие-то и чем я вам могу помочь сегодня. Почему инновация нужна? И я буду рассказывать о предпринимательстве, как оно в Норвегии действует. И хочу с вами ну, немножко от вас услышать и с вами немножко поиграть в одну игру в конце сегодняшнего вечера. Okay? Они Понимаете, да? гордятся своей природой. Мы свою природу обожаем. И это значит, что мы на природу выходим, как только возможность появляется, свободное от работы время, мы бежим на природу и уходим в лес или на рыбалку. У нас, конечно, страна очень красивая, есть возможность. То есть Ула и Карин любят свою природу. Ула и Карин это такие вот обычные имена больше всего встречаются, Их могут э, привлечь к ответственности и даже отобрать ребенка, поэтому вот у нас э, есть такие конфликты, которые, о, которых, о которых тоже пишут в газете, это когда, э, например, работники еще хочу немного поговорить о норвежском пузыре. Да? У нас общество, которое всегда говорит, мы открытые общество, мы хотим включать всех, то есть у нас солидарность, у нас нет расизма и так далее. Но мы находимся в таком, как бы, в своем таком благодушном пузыре, находимся в какой-то буглу. Нам, у нас на порог, Стоят. Много наций, которые к нам приехали и приезжают, и это очень, как бы, да, мы хотим, но что мы для этого делаем? Нужно э, проходить курс там определенное количество часов на языка, семь э, лет надо ждать, чтобы проживание постоянное на Норвегии. семь лет курс языка и сдать экзамен на норвежском языке, и тогда возможно получить гражданство. Но специалисты у нас приезжают со всего мира и работники. И ну, будут всегда э, Если ну, мы да. рядом с аэропортом находимся или. С аэропорта до встречи. Да, встреча пассажиров. Третья пунктуальность. Наши авто всегда будут заранее на месте и довезут да. пассажиров всегда вовремя в нужное им время. сопровождение медперсонала. У нас есть такая услуга, как заказать врача, есть, длительная, есть длительный привет. У нас есть даже такой человек, который занимается... напитки, перекуска И самое главное, что когда клиент обращается к нам, первый вопрос, который мы зададим, это какой ему, что ему надо, он лежачий, он стоячий, потом он

Ну вот мой, мой, сын сейчас в армию приходит, да, у него колледж. Ну, Поступать в высшее учебное заведение, он может быть с осенью поедет, а да? вот сейчас приходит перед да. а, Он будет работать, искать себе работу. У а, него никакой специальности не назовут. Короче говоря, он что, я ему говорю, ты надо работать, он просто у меня. Ну, это специально. После школы Даже с точки зрения, что есть такого отсюда стандарты наши, у даже не стандарты, а, это, а вот зазванные жиры наши. И еще. О, сейчас мы что-то сформируем то, что надо. И пробуем а еще раз. Очень темно, получается.